которым доверяют в электронике, автомобильной промышленности, медицине и других отраслях. От кабелей, PVC, микрокоаксиальных до водонепроницаемых и литых решений мы используем высококачественные разъемы, которым доверяют в электронике, автомобильной промышленности, медицине и других отраслях. От кабелей, PVC, микрокоаксиальных до водонепроницаемых и литых решений мы используем высококачественные разъемы, которым доверяют в электронике, автомобильной промышленности, медицине и других отраслях. От кабелей, PVC, микрокоаксиальных до водонепроницаемых и литых решений мы используем высококачественные разъемы, которым доверяют в электронике, автомобильной промышленности, медицине и других отраслях. От кабелей,